письмах спрашивают, не воевал ли я, не плавал ли, не сидел ли, не летал ли, не шоферил ли и так далее. Это потому, что почти все мои песни написаны от первого лица. Я всегда говорю «я», опять не от нескромности, а просто потому, что, конечно, во всех этих песнях есть доля моего домысла, авторского, фантазии. И, безусловно, конечно, я что-то слышал, ухватили и кое-что знаю пусть на себе, но понадобилось бы много жизни, чтобы это все пройти. И я просто, ну так, додумываю, а самое главное даже не в этом, а просто во всех этих вещах есть мое собственное мнение и суждение о том предмете, о котором я разговариваю. Вот. И я имею право говорить «я» для удобства, для, ну так уж, по привычке. Я хочу сейчас вам... Эти песни все называются песни «Монологи». Вот. И я такой монолог один вам покажу. Называется он «Чужая колея». Сам виноват, и слезы лью, и охаю. Попал в чужую колею глубокую. Я цели намечал свои на выбор сам. А вот теперь из колеи не выбраться. Крутые скользкие края. Имеет эта колея, я кляну проложивших ее. Скоро лопнет терпенье мое. И склоняю, как школьник плохой, колею в колее с колеей. Но почему не имется мне нахальные условия, в общем, в колее нормальные? Никто не стукнет, не притрет, не жалуйся. Желаешь двигаться вперед, пожалуйста. Отказу нет в еде, питье. В уютной этой колее, и я живо себя убедил, ни один я в нее угодил. Так держать колесо в колесе, и доеду туда, куда все. Вот кто-то крикнул со мне свой, а ну пусти, и начал спорить с колеей по глупости. Он в споре сжег запас до дна тепла души, и полетели клапана и вкладыши. Но покорежил он края, и шире стала колея, вдруг его обрывается след. Чудака оттащили в кювет, чтоб не мог он нам задним мешать, по чужой колее проезжать. Вот ты ко мне пришла, беда, стартер заел, теперь уж это не езда, а ерзанье. И надо повыйти подтолкнуть, но прыти нет, а вось подъедет кто-нибудь и выйти нет. Напрасно жду подмоги я, чужая эта колея, расплеваться бы глиной ржой с колеей этой самой чужой. Ведь тем, что я ее сам углубил, я у задних надежду убил. Прошиб меня холодный пот до косточки, и я прошел чуть вперед по досточке. Гляжу, размыли край ручьи весенние, там выезд есть из колеи спасенье. Я грязью из-под шин плюю в чужую эту колею. Эй, вы задние, делай, как я. Это значит, не надо за мной. Колея — это только моя. Выбирайтесь своей колеей. Выбирайтесь своей колеей. Выбирайтесь своей колеей.